И давайте сейчас вспомним все 21 день, что мы здесь с вами прожили. Все те коллективно-творческие дела, которые прошли, все отрядные мероприятия. Вспомним все самые хорошие моменты смены. Чтобы не погас. А хочешь рассказать анекдот про школу? Я один раз такой иду и... А теперь споемте все вместе. Перевал. Кто помнит песню? А что если начать? А у нас была такая тревога. И мы там обломавшись. И я такой кричу. Громче поем. Сейчас не время. Пожарка наготове. Смотрите, сейчас Пусть и лагерь сгорит. Не домой едем. Прям сейчас. И Готовы приедем. И ждать не надо. Такой на кровать лег, а она провалилась. А, наверное. Вася, не надо! Нет, не надо пока. Каждый сделал все, что мог, все, что мог.